Вкусного всем. Сегодня популярнейшая закуска Нидерландов — биттер-бален, что в переводе «горькие шарики». Хотя по вкусу они скорее похожи на кремовый пряный совершенно не горький холодец в хрустящей корочке, что буквально недалеко от истины. А биттер, что означает горький в названии, благодаря напиткам биттерам, горьким настойкам которым его подавали еще в конце позапрошлого века. Сейчас это популярнейшая закуска и к пиву в пабах, и на светских раутах к напиткам. Один из своеобразных символов кухни Нидерландов. Полный перечень ингредиентов в конце видео и в описании к нему. Основной компонент мяса – говядина. Берем 1 кг. Мякоть, но не из дорогих частей. Нарезали кубиками, чтобы потом было удобно измельчить. Залили холодной водой литра полтора и доводим до кипения. Если залить холодной водой, мясо сделает бульон насыщенным, а нам именно такой и необходим. Классический битербалин – это говядина, хотя в последнее время иногда готовят и из курицы, и из свинины. Чуть присолим для лучшего пеноотделения. После закипания сделаем огонь тише, снимем пену. Добавим специи. Черный перец с горошком с десяток горошин, лавровый листик, штучки 3 гвоздички, пол чайной ложки сухого тимьяна и пару луковиц для красивого вкуса бульон. Иногда еще добавляют морковь. Варим все это при слабом кипении от 2 до 3 часов, пока мясо не станет распадаться на волокна. Затем отцедим бульон, овощи и специи выбросим. Мясо отложим, бульон, идеальный говяжий бульон, отставим в сторону пока. В идеале его должно остаться пару стаканов. А мясо измельчим в измельчителе. Раньше его нарывали на волокна вилкой, но если использовать измельчитель, будет более однообразная кремовая начинка. Хотя это уже на любителя. Кому-то нравятся кусочки мяса в начинке. Есть ускоренные рецепты, когда жарят фарш, а бульон берут готовый. Но реально то, что мы делаем, гораздо вкуснее. И будем готовить крем. На широкой сковороде растопим сливочное масло. Грамм 150. Можно было шарики назвать бутербален из-за количества масла. А пока оно плавится, нарежем меленько парочку луковиц. И когда масло расплавилось, добавим измельченный лук. Потушим его на малом огне до прозрачности пару минут. Бывает, что делают вегетарианские бутербален с грибами. Тогда отваренные измельченные грибы самое время добавлять. Добавим 1 стакан муки, Интенсивно мешаем, чтобы вся мука пропиталась маслом и не стала подгорать. Так помешивая, доводим цвет до совсем легкой желтизны. Это так называемый белый ру. французский способ загущения соуса. Когда курпинки муки пропитались маслом, поджариваясь, они затем не будут сбиваться в комки и соус будет бархатный. Не видите белого цвета, добавляем молоко. Два стакана. По чуть-чуть. Все время помешиваем. И сразу же добавляем бульон. Тоже два стакана, тоже порциями, тщательно размешивая каждую. Тогда вы гарантированно избежите создания тестовых комков в консистенции. Последнюю партию можно большую. И перемешаем до консистенции крема. Масса стала однородной, огонь на самый минимум. Необходимо проварить муку в бульоне. Тогда структура соуса станет по-настоящему кремовой. Минут 25, постоянно помешивая веселкой, чтобы крем не пригорал к поверхности сковороды. Поэтому и сковороду берут для приготовления широкую. В конце варки соуса он немного даже стал отставать от стенок. При перемешивании присолим по вкусу, добавим сыр, лучше чеддер для цвета. Но подойдет и любой твердый сыр, типа российского, украинского, гауда и менталь. 200 грамм. Свежую петрушку с пучок нарезанную. Горчица. Свежемолотый черный перец немного. По вкусу они вообще не должны быть даже с горчинкой, хоть они и биттер. Мускатный орех. Традиционная добавка в крем около столовой ложки. Мы не отступаем от традиции, хотя еще используют молотый душистый перец, бадьян, кардамон. Теперь активно вмешаем это все в соус. Сыр, кстати, не классическая добавка. Он более характерен для индонезийских рецептов биттербален, куда эту традицию занесли голландцы. И последняя добавка – измельченное мясо. Две тарелки получилось пушистой ковядины. Вмешаем и ее. Мясной крем необходимо остудить. Переложим его в миску и сначала остудим с полчаса, а затем в холодильник на 4-6 часов минимум. Можно хоть сутки выдерживать, только накройте, чтобы не заветрилось. Крем должен затвердеть и стать консистенцией пластилина. После выдержки начинаем формировать шарики. Это легко, легче, чем котлеты. Крем густой, как глина прилепки или пластилин. Из него легко формировать шарики диаметром около 2,5 см. Такая традиция в размерах. Смачивайте руки в воде, чтобы не налипало. Получилось около 40 шариков, которые прекрасно держат форму, но при этом довольно мягкие. Готовимся к панировке. Три яйца. Добавим к ним пару столовых ложек воды. Так лизон будет более однородный. И взобьем до однородного состояния. Второй ингредиент панировочные сухари. Можно обычные, а можно как у меня панка стакана 4. Панка правда имеет зачастую крупные кусочки, поэтому можно их перетереть руками. Третий компонент обычная мука, чуть меньше стакана. Сначала шарик окунаем в муку. Струсите лишнюю. И обращайте внимание, чтобы весь шарик был покрыт мукой. Затем окунаем его в льезон. Там льезон смешиваясь с мукой, создадут некое подобие клея. Струсите лишние капли и приклеим к шарику панировочную сухарь. Тогда панировка будет плотной и создаст кокон вокруг крема, который от нагрева будет намного мягче. Итак, так панируем все остальные шарики. Их можно заморозить, если не планируете использовать прямо сейчас, разморозив сразу жарить. Мы жарим все, нагрев масло для фритюра, проверяю обычно с спичкой температуру. Если сразу идут пузырьки и большие, значит масло прогрелось. Выкладываем партиями, чтобы не охладить излишнюю температуру масла. И так, чтобы каждый шарик был им покрыт. Если нет, тогда от меньшей температуры кокон панировки не свяжется и в дальнейшем в ней образуется отверстие, через которое будет вытекать крем, поэтому полностью покрыты. Огонь ниже среднего, чтобы успели и прогреться и не сгореть. Как достигли легкого оранжевого цвета, вынимаем их на кулинарное полотенце, чтобы удалить лишний жир. И так жарим все шарики подают с горчицей или соусом на основе горчицы, как у меня с майонезом или есть ряд рецептов голландских соусов, посмотрите на нашем канале. Римлад, равигот или соус с виски есть в рецепте кибелин, знаменитого голландского фастфуда. В Индонезии в майонез добавляют шрирачу и подают. Это твердые хрустящие шарики, надкусывая которые вы почувствуете нежный мясной крем. Вот прямо кондитерский, только мясной, который почти течет, от нагрева он стал полужидкий. Необычно и просто обалденно вкусно. Можно хранить до недели или уже пожаренные в холодильнике. Только разогревать в духовке при 180 минут 5. В микроволновке хруст и твердость панировки потеряются. Попробуйте этот нидерландский шедевр фастфуда. А подать к пиву так просто вершина удовольствия. Приятного аппетита или эйт смакейляк. А вам спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы.